10 вересня понад століття тому в Лондоні було оштрафовано першого водія за кермування у нетверезому стані. Це був таксист Джордж Сміт. Він увійшов в історію саме завдяки тому, що п'яним в'їхав у двері чижого будинку. За що й сплатив штраф розміром один фунт. І смішно і грішно, як то кажуть, а у які найкомедніші ситуації на дорозі потрапляють наші співвітчизники, вони таємниці з цього не роблять. которая случилась с моей подругой. Нас остановили гаишники, спросили ее, почему не включен свет. Она сказала минутку и включила свет. Была смешная ситуация, когда мы ехали на парковой аллее в Мерседес за 250 тысяч евро. Вышел в Mercedes ехал папа и с сыном. Вышел папа, такой представительный мужчина достаточно. Открыл сразу страховку, ничего даже не смотрел на машину, что там произошло. Ну, начал название страховую компанию. Ну и вышел шкет и говорит, вот это вы, чуваки, попали. Слышала, что девушка по новостям говорили, въехала в офис какой-то, перепутала педаль газа с педалью тормоза. Но ну, это было очень смешно. Ну, обычно блондинки за рулем красит там глаза и чухает ногу. Как-то я ехал за рулем, собственно, и увидел девушку, засмотрелся, что как дал газу, короче, и прям в переднюю, блин, машину, в Прада.